Так, солнце начало исчезать, исчезло. Потом вот снова появилось такое. И оно причем, ну так, не то чтобы ярко, но появилось и снова стало исчезать. Но оно, по крайней мере, полностью появилось. Прям было видно, как оно появилось. Круглое такое. И теперь снова все по-новому. Снова исчезает солнышко. Вот такой у нас сегодня закат. Интересный в самом-то деле. Потому что да. Не, ну красиво в самом деле. Все довольно-таки красиво. И солнышко такое, пятнышко, правда, но... Не, костер, конечно, красивый. Как бы попытаюсь и солнышко, и... Сказали, что там где-то в Красноярске пожары, поэтому у нас солнце сегодня было такое тускловатое, скажем так. Поэтому как-то так. Вот, пытаюсь тоже поджарить немножко сосиски. Видимо, это будем считать закатом. В общем, про что... Ну да, такой свет, конечно, интересный такой вокруг. Такой, как сказать-то... Тут Silent Hill, что ли, какой-то, или как? Пол термоса пролил. Ну это так. В общем, чем хотел поделиться, что интересного такого, как бы перед, как сказать, что-то такая была усталость, я не понял из-за чего. Сейчас я еще как-то вообще хорошо себя почувствовал, как бы почему-то даже, хотя пробежался, но почему-то у меня как-то все отпустило. Усталость вот это вот прям. Вот. Ну, и вдруг я случайно, короче, послушал этого Хазина. Ну, кстати, да, сегодня же день скорби у нас в России, если что, то есть этот день посвящен дню начала Второй мировой войны, а в это время солнышко совсем исчезает. Так, ну я все-таки попробую как-то, не знаю, навестись на него все-таки или как. Ну вот, видно же его. Не очень хорошо, но что-то там видно такое исчезающее солнышко. Вот. Оно где-то там над горизонтом, но исчезает, в общем. Так, день скорби, то есть в 1941 году нацистская Германия вероломно, как говорят, напала на нашу родину, Советский Союз, в 4 часа ночи. То есть там, да, объясняют, что фашисты были связаны как-то с мистикой. Это там день солнцестояния. И предполагалось, что он там поможет. Как-то мистические силы нацистам помогут победить Великий Советский Союз. Вначале они помогали, но зимой что-то там произошло, то есть почти до Москвы дошли, но Москву не взяли. Героическое сопротивление советского народа. Более того, когда после всех зверств, которые нацисты совершили в Советском Союзе на занятых территориях, ну, как бы народ совсем ожесточился. То есть поняли, что понятно, что все, солнышко уже окончательно исчезло. Ну, в общем, народ, да, у народа заработал тот самый механизм, скажем так, взведения в такую, в настоящую, так сказать,
боевое состояние. На самом-то деле, я вот про что я могу сказать, к чему я пришел. То есть в психике людей, вообще говоря, есть вот это вот то самое состояние войны, так называемое. Кстати, небо такое чуть-чуть такое оранжеватое, такое немножечко светлое. Но телефон, наверное, его не берет. Ну да, он его особо не берет. Немножко отражается оранжеватость в воде. Вот. И да, ну то есть вообще у человека в мозгу война вшита, скажем так, вот в психологии. То есть очень простое объяснение. Это такое социальное чувство. Ну то есть вот эта социальность, которая в мозгу у человека вшита, она, вообще говоря, как сказать-то, может проявляться в разных, скажем так, эффектах, в разных немножечко механизмах. Вот. И поэтому, соответственно, мне не очень удачно здесь под наклоном, поэтому скатываются некоторые вещи. Вот, ну и в частности, я вот в некоторой ретроспективе объясню, как это работает. Ну, то есть, понятно, что основная гипотеза это то, что человек существо социальное. Социальное оно не просто так из каких-то хотелок, а потому что просто человеку было необходимо в самом-то деле объединяться в те самые роды, в какие-то вот племена, роды, в такие группы людей, скажем так, которые позволяли людям, соответственно, выживать. Во-первых, вместе добывать добычу. Во-вторых, защищаться вместе. Ну, то есть, как бы, там происходили различные конкурентные столкновения, например, конкуренция за ресурсы, конкуренция за землю, то есть когда много различных племен было, то есть, ну как сказать-то, благоприятные плодородные земли, они частенько, как, ну то есть растет, допустим, население растет, и его становится слишком много. Ну, такая обычная, на самом-то деле, вещь для человеческого, скажем так, существования человечества. То есть раньше были родоплеменные отношения. Вот как бы, опять же, чтобы понимать, как работает психология человека, то есть вот эти вещи интересно поизучать, поэтому я их, ну, как сказать, тоже немножечко смотрел, исследования и так далее. Вот. Ну и, соответственно, один род создает конкуренцию другому роду, возникает война. Ну, то есть война между племенами, она была таким обычным, скажем так, делом. То есть, потому что понятно, что когда конкуренция за ресурсы, там начинает появляться агрессия и возникает, соответственно, объединенные общими усилиями люди. Вот, эволюция, вот это все происходило в эволюции, и как бы война, она вообще зашита в психике человека. Вот сколько бы там не было всяких благозвучных вещей, что вот там человек, человечество там и так далее. Ну, факт есть факт, что в психике человека заложена вот эта вот способность воевать. Ну, то есть воевать, когда человек, ну, то есть в состоянии войны психика людей, она переходит тоже в особое состояние. То есть, как бы, есть мирное состояние, есть, скажем так, боевое состояние. Вот снова небо окрасилось оранжевым цветом, но его не берет телефон, в самом-то деле. Вот. Оно такое вот оранжевое стало. И, соответственно, да, то есть это состояние войны, оно помогает человеку, как бы, там начинает
срабатывать некоторые рефлексы, и люди начинают сплачиваться, например. Они сплачиваются, они лучше понимают друг друга, они начинают работать эффективнее, ну, начинают, допустим, у них появляется агрессия там, и так далее, озлобление к врагу, без, как сказать, жестокость появляется, потому что если, то есть, да что там далеко ходить-то, вон Вторую мировую взять, какая там жестокость была, и не только Вторая, и после Второй мировой сколько жестокости хватало, жестоких войн и конфликтов все различных военных. Поэтому, ну, как бы вывод очень простой, что у человека, в общем, существует определенное вот это состояние психики, когда соответственно, начинается вот это вот, когда человек готов, скажем так, к войне. Вот. Что у меня там, сосиски мои все еще готовятся. Потихонечку готовится. Ну вот это вот такая вот теория, в самом-то деле, она, в самом-то деле, вот ее трудно опровергнуть. То есть этические вещи, да, там, как сказать, мир, спокойствие, да, это все правильно, это все хорошо, это хорошо, когда это вот всем внедряют, но еще есть такое, еще есть физиология, скажем так, физиология, которая тоже, психика, она тоже физиологична в определенном смысле, и поэтому это можно видеть, что вот когда сплачивается, допустим, подразделение, то есть люди в сплоченном подразделении, там как раз используются определенные психологические вещи. Ну, это опять же мои немножечко такие теории, но они не пустые, они не взяты из ниоткуда, скажем так. Они как раз взяты из того, как это все работает в реальности, на многих наблюдениях, примерах и так далее. То есть другое дело, что про это как бы, ну, как бы, может быть, эта тема какая-то такая скрываемая, что ли, потому что, ну, понятно, что в обычном состоянии там, наоборот, пытаются как бы создавать у человека такое представление, что все должно быть мирно, все должна быть дружба, не non-discrimination, не, то есть, как сказать, отсутствие дискриминации, толерантность и так далее. Но потом снова начинается дележка каких-то ресурсов, и все эти права человека, скажем так, почему-то забываются и куда-то отодвигаются на задний край. Мы это видим очень хорошо вот на примере СВО, потому что там что творили украинские нацисты, которым все это разрешает как раз тот самый гуманитарный Запад, который оказывается совсем не гуманитарный. Но я вот был много раз в волонтерских лагерях в Германии, и как бы там вот эти все гуманитарные вещи, они очень, как сказать, мне очень прям нравилось, и они там проговаривались, там обсуждались, как-то были практики там определенные и так далее. Вот. А теперь мы видим совсем другое, совсем другие вещи мы видим происходящие в Германии. И как бы и после этого вот такой вопрос, да, то есть как бы Германия это взяла совсем другой курс по нынешним временам, как мы видим, и поэтому как бы вот такая вот штука. Поэтому что бы там про человека не говорили, как бы его не возвеличивали, но все-таки человек это существо агрессивное, которое, ну, так устроено. Это в самом деле в животном мире тоже так устроено. То есть, конечно, есть разные виды, там, но в принципе все равно при столкновении там двух каких-то больших популяций, когда возникает конкуренция за ресурсы, там бывают, скажем так, какие-то драки, битвы. Я вот видел, вот вспоминаю драку двух медведей, гризли. Съемка была, то есть там прям как бы это очень впечатляющий, там прям такие, там реально такая борьба, прям видно,
прям, прям борются медведи по-настоящему. Так, у меня сосиски в это самое время дожарились. Ну и, в общем, про что я говорил, то есть там и как и со стороны нацистов было тоже вот эта жесткость и так далее, там, ну и плюс технологии расчеловечивания, вот эти нацистские, плюс геббельсковская пропаганда, и люди творили такие вещи, что ужасные вещи. Ну, сегодня мы, правда, видим странные тоже, не менее ужасные вещи, когда там перезахоранивают всяких украинских нацистов, там вот недавно перезахоранивали. Дошло до такой степени, что Зеленского лишили этого ордена польского, там какой-то орел, по-моему. И это вообще вот до чего доходит вот эти вот, скажем так, практики нацистские. Ну, я про них отдельно видео сниму. Сейчас вот я как бы пытался все-таки какую-то теорию такую объяснить, что в самом-то деле человек и война, это не, они не так, как бы, ну как сказать-то, война это, вообще говоря, присуща человеку, это такое вот состояние человека, состояние войны, когда он, да, готов за ресурсы убивать других людей. Ну вот современный человек, скажем так, конца 20 века предполагалось, что он там такое мирное существо, которое цивилизованное, которое умное и так далее. Ничего подобного. Все равно вот мы видим вот на Украине, что все механизмы войны, вот это вот и психология, психика, вот это вот связанные с психикой человека, они работают, никуда они не делись, от физиологии ты никуда не денешься, вот и все. Поэтому как-то так, вот такие общие рассуждения про войну, про психологию. Это так, какая-то база. Хотя я немножко про другое хотел говорить, но да ладно. Так, ладно, я пока на этом закончу. Может быть, разведу побольше костер и запишу еще там. У меня на самом деле аж пара тем есть. Я их немножечко анонсирую, успею, не успею. Первое это про фашизм, в частности нацизм как технология, потому что тема прям очень актуальная. Я уже видюхи про этой теме делал, ну вот все больше и больше это просматривается и видно, как это работает. То есть уже довольно-таки много материала, если так взять, пообобщать и так далее. То есть там даже можно разделить на современные западные технологии создания конфликтов. Можно разделить на два вида. Первый это нацизм в той или иной какой-то ипостаси, например, убийство евреями палестинцев, это тоже, вообще говоря, тот же самый нацизм, если что, потому что убивают именно палестинцев, причем там геноцид уже признанный. Вот. То есть вот эти вот нацистские технологии, то есть как заставить людей в одном обществе там воевать против людей с другого общества. Вот, пожалуйста, нацистская технология. Вторая технология, которая прям в конце 20 века широко использовалась, это те же самые оранжевые революции, протестные всяческие там свержения власти и так далее, ради демократии, ради свободы, арабские весны. Но это все тоже можно все в один ряд отнести. Можно это как-то вот назвать, да, вот оранжевые революции, например, технология оранжевых революций. Этими обоими большими классами вот этих вот методов создания военных вооруженных конфликтов, войн каких-то локальных таких, отработанные технологии, которые используются западными элитами, вот этими большими. Это раз. Про что я хотел вообще говорить, но я уже почти в краткости это все и объяснил. А второе это про то, что я сегодня Хазина видел, он там вообще, Хазин занялся нейросетями, и он там прям интересные вещи такие, к некоторым интересным выводам пришел. Например,
о том, что Алиса AI, она средство или инструмент, принадлежащий все-таки либералам. Ну, в общем-то, я в общем, давно уже это подозревал, что Яндекс, он никуда не... В общем-то, он, конечно, ввел там определенные ограничения, которые ему со стороны властей были предъявлены, но все равно он при этом оставался тем же самым либеральным инструментом, потому что там опять же связь с IT-сектором Запада большая, Волож, который ушел, ну а команда Яндекса, она вообще-то осталась, если что, и поэтому как-то вот я подозревал, а вот теперь уже этот Хазин пообщался, к таким интересным выводам начал приходить. И он там еще там про некоторые вещи говорил, там связанные, да, с современными элитами, с распределением богатств, благ, что, ну, в самом-то деле, вот интересные вещи он там обнаружил, что ну, вот интересные вещи, то есть, хотя там немножечко он сложно все это, некоторые вещи объяснял, но вот я вот интересные вещи от него услышал. По-хорошему это отдельно надо видюху делать, это обсуждать, потому что ну, очень интересно, потому что там, например, о том, что современная вот эта экономическая элита, она вот, мировая, она принимает только те теории, которые ей подходят благозвучно. Остальные она просто даже не рассматривает. Логично, собственно. Это называется империализмом, если что. Экономический империализм от современных гегемонов. Во-вторых, там, например, непонятно, то есть тоже теория, она не хочет, современная экономическая теория, смотреть на то, что ресурсы вот эти основные принадлежат определенным там финансовым кланам, определенным вот этим вот финансовым группам, каким-то частным людям. То есть там предполагается другое, что вот все там обладают там акциями и так далее, и как бы все в общем, а то, что оно, кому оно реально принадлежит, оно вот как-то вот теория как-то, скажем так, пытается скрыть от общественного обсуждения, от экономической науки. Вот интересная такая мысль, тоже такая вот. Ладно, я пока на этом закончу, а то уже сколько, 22 минуты, уже довольно-таки много я разговариваю. В общем, ну, все, я покажу немножечко вокруг еще. Что-то какие-то капельки капают, не могу понять откуда. Вроде дождя не должно быть. Все, буду есть сосиску, потом, может быть, еще что-нибудь запишу. Такой вот у меня интересный вид вообще. Сижу здесь среди бревнышек. Прям интересно так. С интересным светом.